Главный тренер баскетбольного клуба Днепр Денис Журавлев, капитан команды Станислав Тимофенко. Станислав, пожалуйста, краткий комментарий матча. Поздравляю всю команду с победой, болельщиков. Ну что по игре сказать, хотели реабилитироваться за, в первую очередь перед собой за проигрыш в Луцке. Всю неделю работали, то есть пытались вернуть нашу агрессивную защиту, над нападением работали. Ну считаю получилось, то есть можно сказать за три четверти сделали результат. И потом уже и наш тренер, и тренер команды соперника убрал как бы лидеров и доигрывали уже вторыми составами, чтобы сэкономить силы на игру воскресенья, потому что будет, я, я уверен, что будет совсем другая игра, там Запорожье как бы она более домашняя команда и дома они играют намного лучше, чем на выезде. То есть, надо, надо сейчас день есть отдыха, восстановить силы и все. Спасибо. Денис Павлович, пожалуйста. По сегодняшней игре можно сказать, что моментами была наша игра, была наша игра в защите. Было то, что мы хотим видеть от игроков в защите, прежде всего, это старания. К сожалению, некоторые все равно как-то не откладываются в голове. То, что мы тренируем, играют по своим каким-то чувствам, по своему пониманию это тяжело очень для команды, потому что четыре человека нам нам мало защитников, в защите, работы в защите нам нужно пять человек, если кто-то выпадает нам сложно и как по мне так э, эта игра как бы ничего не значит для нас и в основном мы должны настраиваться на воскресную игру мы знаем, что Запорожье совершенно другая команда у себя дома и то, что сегодня команда Запорожья промахнулась какие-то открытые броски или не, не наказали нас за наши же ошибки то у них дома такого, такого гандикапа мы не получим Спасибо Главный тренер баскетбольного клуба Запорожья Дмитрий Щеглинский игрок Томас Камусаки Томас, пожалуйста, ваш краткий комментарий матч Ну, игрой очень недовольны очень много потерь совершили в первой четверти более-менее играли, защищались. Единственное, что не попали свои броски, очень много из-за дуги. В основном начали забивать уже в последней четверти, уже когда счет был на табло 25-30. В начале игры ничего не забили. послезавтра опять игра, будем смотреть, разбирать ошибки, готовиться. Спасибо. Дмитрий, пожалуйста. Да, действительно, я согласен, что получилось сегодня достаточно невысокого качества игра сегодня с нашей, от нашей команды. Ну, наверное, в чем-то успех, вернее, наша плохая игра она в чем-то обуславливается хорошей игрой Днепра, но я не считаю, что это на 50%, это где-то на 50% только. Основная проблема в нас самих. Мы сегодня были не такими быстрыми, мы были вялыми. Мы много не забили в первой половине, но это ни о чем не говорит. Надо было продолжать защищаться, продолжать работать, терпеть. А во второй половине, в третьей четверти, где-то в середине третьей четверти мы практически рассыпались, перестали играть организованно и в защите уже ходили практически пешком. Я вижу причину в этом, почему так произошло. Будем разбираться, послезавтра опять игра. Матчем крайне недоволен. Ну и, конечно, процент сегодня это не наш. Общий процент попадания отвратительный. Да, у нас был ряд игроков травмирован, Паша Буренко не тренировался эти дни, но сегодня на площадке я его не видел как первого номера. Ни в организации, ни в защите он нам не помог. И также ряд некоторых игроков основного состава сыграли сегодня гораздо ниже своих возможностей. Это Измитрович. Поэтому провальный день, неудачный для нас. Будем настраиваться на воскресную игру, готовиться. Спасибо. Спасибо.